Доброе утро всем! С вами снова я, Андрей Блинков. И сегодня я хочу рассказать вам о том, как правильно построить тренировочный цикл при условии, что вы занимаетесь 4 раза в неделю. Проведем с вами сначала первую тренировку. На первой тренировке сегодня мы будем проделывать упражнения для мышц ног и мышц плечей. Первое упражнение – жим ногами в тренажере. Как правильно делать это упражнение? Садимся в тренажер жим ногами, при выполнении данного упражнения таз должен быть прижат к лавке и э, ноги полностью всей ступней стоять на платформе. Во время упражнения нельзя ни в коем случае отрывать носки и отрывать пятки от платформы. В противном случае колени будут чувствовать э, серьезный дискомфорт вплоть до травмы. Значит, садимся и выполняем данное упражнение. Опускаем вдох, поднимаем выдох. по 10 повторений, 5 подходов. Это упражнение чем хорошо, что при его выполнении э, у нас не будет нагружаться поясница и меньше будет нагружаться спина. После того, как мы выполнили упражнение с жим ногами, где у нас работала передняя поверхность бедра, переходим к следующему упражнению. Это сгибание ног лежа. Ложимся на тренажер сгибание ног лежа. Значит, колени должны быть прижатых э, прижаты к подушке напротив оси вращения тренажера. Перед этим мы устанавливаем вес такой, чтобы мы могли свободно делать 10 повторений. С каждым подходом мы увеличиваем вес, делаем 4 подхода по 10 раз. Поехали! Сгибаем ноги полностью, разгибаем не до конца. Это даст нам возможность не нагружать связки под колено. Следующее упражнение, которое мы будем с вами выполнять, это выпады с гантелями. Но необычные выпады. В данном случае у нас одна из наших ног будет лежать на опоре. Для опоры я использую обыкновенную лавочку для пресса. Как выполнять данное упражнение? Берем две небольшие гантели. Одну из ног ложим на опору. Стараемся во время выполнения всего упражнения всю нагрузку давать на переднюю ногу. Задняя выполняет лишь роль стабилизатора. Колено во время выполнения упражнения не должно уходить за уровень носка. Опускаемся и поднимаемся за счет передней ноги. Опускаемся вдох, поднимаемся выдох. На одну ногу 10 повторений. И на вторую. Задняя нога расслаблена. Вся работа выполняется за счет движений передней ноги. После того, как мы выполнили упражнение на ноги, будем выполнять упражнение для мышц плечевого пояса. Первое упражнение – это лонглифт штанги. Это классическое упражнение для развития мышц плечей. Как выполнять данное упражнение? Берем штангу, забрасываем ее на грудь и выжимаем ее вверх. Потом опускаем на пол. После выполнения упражнения лонглифт штанги, где мы конкретно и очень сильно погрузили наши дельты, мы э, выполняем такое упражнение, как подъем гантелей через стороны. Как выполняется данное упражнение? Берем пару гантелей, сводим их вместе перед собой, руки слегка согнуты, на выдохе поднимаем гантели вверх. Данное упражнение очень хорошо развивает дельты. Рекомендую выполнять 2-3 подхода по 20 повторений небольшим весом. С вами был я, Андрей Боленков. Развивайтесь, улучшайте свои показатели. До новых встреч!